приветствует московский транспорт. Электробус следует по маршруту номер 353 до остановки Осташковская улица. Следующая остановка – гостиница «Восход». Приятной поездки! Гостиница «Восход». Следующая остановка – Алтуфьевское шоссе, дом 12. Алтуфьевское шоссе, дом 12. Следующая остановка – улица Хачатуряна. Улица Хачатуряна.
Следующая остановка – автобаза Госкино. Автобаза Госкино. Следующая остановка – Алтуфьевское шоссе, дом 30. Проезд в городском транспорте только в масках и перчатках. Пожалуйста, не снимайте средства защиты до выхода из транспорта. Алтуфьевское шоссе, дом 30. Следующая остановка – Алтуфьевское шоссе, дом 40. Алтуфьевское шоссе, дом 40. Следующая остановка – Высоковольтный проезд.
проезд. Следующая остановка – Металлобаза. Металлобаза. Следующая остановка – школа номер 305. Школа номер 305. Следующая остановка – путевой проезд, дом 28. Путевой проезд, дом 28. Следующая остановка – путевой проезд, дом 40. Путевой проезд, дом 40.
Следующая остановка МЦД Бескудникова. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах, не трогая их, сообщайте водителю. МЦД Бескудникова. Следующая остановка – улица Бегичева. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную или социальную карту к валидатору. Убедитесь, что на валидаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Улица Бегичева. Следующая остановка – поликлиника. Проезд в городском транспорте только в масках и перчатках. Пожалуйста, не снимайте средства защиты до выхода из транспорта. Поликлиника. Следующая остановка – кинотеатр «Марс». Кинотеатр «Марс».
Электробус следует до остановки Осташковская улица. Следующая остановка – кинотеатр «Марс». Кинотеатр «Марс». Следующая остановка – Биберевская улица, дом 1. Биберевская улица, дом 1. Следующая остановка – Политехнический колледж.
Политехнический колледж. Следующая остановка – Костромская улица. Костромская улица. Следующая остановка – метро Биберево. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай их, сообщайте водителю. Метро Биберево. Следующая остановка – улица Пришвина. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную или социальную карту к валидатору. Убедитесь, что на валидаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Ну, потом до Савеловска, да, переход.
Следующая остановка – управа района Биберева. Проезд в городском транспорте только в масках и перчатках. Пожалуйста, не снимайте средства защиты до выхода из транспорта. Управа района Биберева. Следующая остановка – АТС. Женщина, вот тут место свободное, зачем вам карабкаться? А то вы приготовились совсем. Вот такой тебя. Ну, хорошо. Ну, вот, видите. А я это место люблю. Ноги поставишь, я так прям отдыхаю. Можете пересесть, сейчас я покажу. Через остановку. АТС. Следующая остановка – Мурановская улица, дом 8. Мурановская улица, дом 8. Следующая остановка – МФЦ Биберева. Можно здесь, можно на следующий. Там. Здесь вот. Ну, сейчас, если объявить, то... Я не знаю, куда он поворачивает. Налево.
МФЦ Биберева. Сейчас узнаю. Скажите еще раз. Следующая остановка МФЦ Биберева. Немножко появится. Помнишь, что сосед говорит. МФЦ Биберева. Следующая остановка – улица Каменкова. Улица Каменкова. Следующая остановка – улица Лескова, дом 30. Улица Лескова, дом 30. Следующая остановка – улица Лескова.
станция Лескова. Следующая остановка – Чермянский проезд. Чермянский проезд. Следующая остановка – кожгалантерейная фабрика.
Африка. Следующая остановка – Продмар. Продмар. Следующая остановка – Широкая улица, дом 5. Проезд в городском транспорте только в масках и перчатках. Пожалуйста, не снимайте средства защиты до выхода из транспорта. Широкая улица, дом 5. Следующая остановка – метро Медведково. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай, сообщайте водителю. Метро Медведково. Алло. Еще. Следующая остановка – Автобусе. связи номер 224. Еще на 353, все. Безлимитную или социальную карту к валидатору. Через Убедитесь, что одну. на валидаторе загорелся зеленый сигнал.
606. Приятной поездки. Пока. Да, пока. Отделение связи номер 224. Следующая остановка – Осташковская улица, Конечная.